Dyson. Ты знаешь, что такое Dyson? Это просто ебейшая То, о чем штука. мечтают все женщины мира. Да и мужчины тоже. Ты видел, как он подсвечивает? Сука. Посмотри. Лянь. И вроде бы чисто, да? Но не Лянь, сколько, блядь, грязи. Ой-ой-ой-ой-ой. Он подсвечивает каждую... А давай весь оставшийся выпуск я буду тупо пылесосить. Танец с Дайсоном прямо сейчас импровизирован. Танец с Дайсоном? Да. Брат, изи каткана. Смотри, ставим. Так. И типа как шест. Ну, я его сначала обхожу. Понял? Приседаю. И встаю. Отпишитесь, у кого встал хуй. И я пойму, пацаны, потому что это нормально.